Мы с Иваном на лыжной прогулке. Идем по целине, по полям, по лесам, по лугам. Максим, тебе привет. Физкульт от нас, от лыжников. Везде красиво. В лесу, в глухомане. Смотрите, какая здесь красота. Просто волшебное место. Все засыпано снегом. Не сидите по домам, вставайте на лыжи и вперед в леса и вот в такую вот красоту. Здоровьем будешь не обижен.